Приветствуем вас в здравии и в прекрасном расположении духа. Чудесные, обворожительные цветы приветствуют нас каждый день, даря созидательные идеи и отличное настроение. И этой уникальной солнечной энергией мы, авторы канала Раиса Греченко и Александр Волик, делимся с вами. Вы уже поняли, что мы находимся с вами в пространстве канала Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Цветы! Именно очаровательные цветы, которые называются анимоны, а многие их называют ветреница. Они будут главными героями сегодняшнего выпуска. С 20 января в нашей теплице вот эти цветы настоящие героини. Красавицы впервые за последние годы раскрыли свои бутончики уже во второй половине января. Раньше первые цветочки радовали нас своей благотворной, оздоровительной энергией только во второй половине февраля. Наш эксперимент с посадкой корончатых, махровых, разных анимон в сентябре 2021 года оказался успешным. Давайте мы напомним, как мы 24 сентября, сразу после выхода Луны из сожженного пути полнолуния, а это уже было начало убывающей Луны, мы тогда высаживали в период продуктивного и нашего любимого знака Тельца клубни корончатой, махровой и других анимон. Вот этот вазон, здесь объем у меня 7 литров. Конечно, чем больше, тем лучше, но вот здесь просто корневая система, вот она у меня более вот такая объемная, вот эта ваза цветочная. Что я делаю? На дно обязательное условие, вот это везде и всюду, вот я хотела еще показать, и в строительных магазинах, и что-то покупаешь, везде вот эти прокладочки есть. Они не опасные, не тяжелые, они легкие, они вот это тепло дают. Снизу, даже в холодное время, это тепло. И здесь нету никаких спор грибковых заболеваний. Я их несколько раз использую. Сколько они уже, вот у меня есть и 3 года, вот эти кусочки. Просто-напросто, если уже использовала, я их отправляю в марганцовый раствор такой крепкий. Все, вот смотрите, дно у меня уже заложено. Для этих цветов мне нужна, вот смотрите, земля садовая. У меня хорошая садовая земля после сидератов. И я сюда добавляю всегда 30% кокосового субстрата. Он замочен. И вот здесь у меня уже перемешано все. Должна быть приближенная вот эта земля к природной. Я не покупаю в пакетах. Раньше покупала. Там иногда не соответствует действительности то, что написано. Плюс она может быть там торф, и он может быть кислый. Эти цветы не любят вот этих условий. Итак, я беру в этот горшок, засыпаю вот эту всю почву-смесь. Кстати, я ее не заливаю. Она заранее увлажнена. Смотрите, какой должен быть ком. Вот это хорошо. Он почти не рассыпается. И засыпаю полностью, я не поливаю, потому что если я буду заливать, они сгниют. Вот, кстати, я когда только начинала их высаживать, я где-то почитала, что нужно замачивать. Ни в коем случае нельзя замачивать. Я потеряла все свои растения. Уплотняю землю, потому что если я не уплотню, то получится, что как при поливах она опустится, и даже когда будут корешочки расти, и там вот будет пустотка или залив, корням это не нравится. Должна быть вот природное уплотнение земли. Вот практически почти готово. Где-то сантиметров 5, да, от верха. Вот это первый слой, это то, на котором я буду садить растения. Так как у меня земля из сада, и появляются вот эти кивсяки, червяки, которые потом могут уничтожить наши корни. Я сразу же сделаю вот такие несколько, вот видите, жидкость. Очень удобно, даже не соприкасаюсь. Можно по центру вот так капнуть. Вот, сейчас я вот так его отделю. Вот, замечательно.
И достаточно. Вот оно будет работать, практически месяц работает. И все червяки, и то, что если тут есть даже яйцекладка, кивсяков или других почвенных вредителей, которые потом могут убить наши луковички, все это будет у нас здесь в работе. Ну а теперь просто открываю, даже название не смотрю, открываю этот прекрасный семенной материал. Смотрите, прекрасные луковицы. Это Добродар. Они обычно упакованы по 5 штучек. Вот верхушка видна четко. Видите, здесь уже было растение. Вот низ такой вот. И я их раскладываю. Я хочу 2 сорта. А вот здесь не знаю. Здесь как будто бы это. Поэтому, когда у вас вопросы есть, я их боком ложу. А они сами выровняются. Вот. Здесь понятно, что вот верхушечка. Они настолько, любая, вот здесь тоже верхушка видна, любое растение, семена, они знают, что, где, когда нужно сделать. Они переворачиваются, все делают как надо. Так, и еще любой сорт. Я сюда на этот вазончик 10 штучек посажу. Вот. Вот здесь другой сорт. Смотрите, камушки. Просто настоящие камушки. Вот. Здесь другой сорт, это, видимо, синие, темные, поэтому они другой цвет имеют. Я уже привыкла к тому, что вот здесь вообще сложно понять, где что, поэтому я бочком высаживаю их. Видите, просто в земельку тут, потому что я сейчас сверху еще буду землю ставить, а этот большой, этот будет долго цвести. Вот видно, что здесь будет, я его по центру, вот, он первый зацветет, а эти все можно бочком их. Ну, где-то расстояние друг от дружки, смотрите, получается, так, вот тут у нас мало, получается сантиметров 5-7, вот, вот, смотрите, какая красота. Далее, что я делаю, снова же этим же грунтом присыпаю буквально, где-то получается у меня сантиметр, не больше, 1,5 сантиметра, это уже многовато, вот сантиметр, присыпала и все. Так, против кивсяков мы сделали все. Грунт влажный, но не течет. И сюда сейчас добавлю еще кокосовый субстрат. Посмотрите, мокрый кокосовый субстрат. Для чего? Для того, чтобы у нас не просыхала почва и сохранялась вот эта влага, потому что эти луковички, да, в принципе, все луковичные в почве просто-напросто начинают гнить и портиться. Почвенные болезни всякие. Я потом их буду еще, когда уже буду поливать, я их, конечно, полью, добавлю туда, у меня есть еще трихофит, триходермин. Еще будет полив, первый полив, но это будет не скоро, да где-то через месяц я их полью раствором триходермина. Это я уже наперед вам говорю, что надо обязательно еще обезвредить почву. Хотя я считаю, что она нормальная. Против вредителей мы использовали уже препарат Рубик. И остается потом против... Если будет жарко, сухо, то, конечно, чуть раньше. Буду следить за почвой. Главное, чтобы почва была вот такая всегда при посадке. Тогда никаких проблем. Точно такую же посадку вазоном мы провели и в октябре, 10 октября в Козероге. Так что знаки очень хорошие и благоприятные для наших цветов. Ну а теперь хочу ответить на несколько вопросов, которые чаще всего задают нам подписчики и зрители под роликами об этих уникальных цветах. У нас есть ролики в плейлисте «Цветы», посвященные именно анимонам. И вот вопрос чаще всего первый. Почему мы высаживаем клубни анимон, если анимоны – это корневищные растения? И зачем их высаживать в вазоны, если они растут в открытом грунте и цветут летом? Да, разновидностей анимон более сотни. Есть у нас, кстати, и садовая корневищная анимона. Она прекрасно зимует в открытом грунте, никуда мы ее не пересаживаем. Цветет она в середине лета.
Вот осенью она разрослась, и осенью мы поделили корневище этой анимоны и рассадили ее. А вот эти анимоны, корончатые, махровые, даже у нас на юге Украины нужно после засыхания стеблей и листьев выкапывать в конце вот того периода, когда уже завершается вегетация этого растения, выкапываем. Был у нас печальный опыт, когда пару лет назад мы высадили клубеньки в открытый грунт. Они укоренились, но в один из зимних периодов с температурой ниже -10 все они погибли, вымерзли. Снега не было, и вот такая ситуация не очень приятная. Поэтому мы с 2018 года высаживаем клубни анимон в горшки, цветочные вазоны, кашпо именно осенью. Раньше это были октябрь и ноябрь. А вот в прошлом 2021 году попробовали провести посадку в сентябре. Отличный результат. Анимоны в январе 2022 года зацвели даже раньше подснежников. Словно магнит эти волшебные растения притягивают к себе. Каждый день мы заходим в теплицу, чтобы посмотреть вот эту божественную красоту. Но вернемся к вопросам. Нас спрашивают, что мы делаем с горшками после посадки. Оставляем на улице или куда-то относим или сразу же в теплицу. Нет, мы после посадки оставляем на улице под открытым небом. Здесь они находятся в обычной природной обстановке. За разницей того, что мы потом в любое время мы можем их при сильных морозах или какая-то обстановка. Ну вот, если осенью нет дождя, мы высаживаем, вы видели, во влажную почву. А вот если долго дождя нету, тогда мы немного поливаем. Вот как мы это делаем. Смотрите, это у нас посаженные анимоны. Я их не поливала. Видите, земелька стала подниматься вверх. Здесь, значит, вот росточки, корневая система начала работать. Поэтому уже сейчас я начинаю полью. Сегодня 4 октября. Все работы выполняю и записываю. Почему поливаю? Потому что у нас очень жарко, сравнительно жарко. И влаги нету, дождей нету. Естественно, надо сейчас полить для того, чтобы растения могли дальше укореняться. Но не заливаю. Поливаю просто вот так поверху. Где-то у меня получается на одну вот эту вазу пол-литра воды уходит. Вот так вот. Сейчас я все вылью потихонечку. Пол-литра воды, и она пусть вся впитается в землю, увлажнится. Видите, ничего не делаю. Вот где были вот эти маленькие такие щели, вот сюда водичка тоже поступает. Везде она одинаково поступает. И наши растения уже получат воду и начнут дальше наращивать свою корневую систему. И только во второй половине декабря, где-то в конце декабря, мы заносим вазоны кашпо в теплицу из поликарбоната. Здесь у нас зимуют и хризантемы, и другие различные растения. Здесь анимоны живут до конца апреля, когда завершается их цветение. Затем мы уже выносим на улицу, они там завершают свой сезон. Первый полив в теплице провели в январе только. А теперь будем поливать чаще. Все зависит от погоды. Если на улице теплая солнечная погода, жара, тогда в теплице сразу же поднимается температура до +40, как вот у нас было 2 дня. Раз в неделю в дни стихии воды поливаем теплой водой вот эти растения. Если холодно, то поливы проводим раз в 2 недели. Следим, чтобы почва не пересыхала, иначе корневые гнили уничтожат растение анимон. Как видите, ничего сложного в уходе за анимонами корончатыми, махровыми и вот теми, что вот выращивается в вазонах, ничего сложного здесь нет. И в теплице можно вырастить на радость себе и своей семье ранние первоцветы, анимоны.
даже раньше подснежников, которые, кстати, у нас уже неделю массово цветут в открытом грунте. Везде, во всем уже ощущается весна, но она еще далеко-далеко, еще и ждать ее, и весна будет холодная, но зато вот эти цветы, прекрасные анемоны, подснежники на улице дарят нам прекрасные вот эти моменты и солнечное постоянно, созидательное настроение. Ну как вам наше утреннее видео об этих красочных цветах? Надеемся, что мы подарили вам хорошее настроение. Солнечного, весеннего вам всем настроения, красоты, созидающей вашей жизни. Перед тем, как попрощаться с вами, просим вас оценить наш труд лайками и комментариями. Делитесь этим видео с друзьями, родными и близкими людьми. Если вы еще раздумываете, а не подписаться ли нам на этот канал, конечно же, подписывайтесь. Не пожалеете, у нас каждый день новая интересная информация по разным темам жизни в гармонии с природой, с собой, с домашними растениями. И всегда на канале нашем есть вот свежая, актуальная информация. А это значит агрогороскопы, посевов, посадок на каждый месяц, различных агроприемов. Все вот агрогороскопы на каждый месяц заранее, это все у нас есть. И это уже агрогороскопы проверенные практикой сначала, опытом, ну а затем уже и теория наслаивается, и мы дальше идем, изучая и составляя вот эту прекрасную науку, которая называется агроастрология. А теперь прощаемся с вами. До следующей встречи, до нового видео. Пока-пока.